Вот так сейчас выглядит лесное кладбище в Цесисе. В это воскресенье здесь должны были отмечать День поминовения усопших, но увидев ущерб после сильного ветра, Дума решила его отменить, пока на неопределенный срок. Ужасно все. Там на новом кладбище, вот посмотрите в эту сторону, там вообще ничего не понять. Все, и люди только построили, как говорится, что-то. Все разбило, все завалило. Люди плачут. Я недолго пробыла, часа 3. Ну, у меня там немного, я только свое, а вокруг что творится. И вот даже боюсь, дерево надо мной стоит, что как бы не упало это дерево на памятник. Все разбито. Муж смотрел новости, сказал, что лесное кладбище пострадало. Очень сильный ветер прошел. Но утром я решила, что как-нибудь дойду. Я там через все эти бревна переступала. В этой спешке я даже забыла надеть корсет. Я инвалид 2-й группы с 3 переломами в спине. Но я не могла не прийти. Вот здесь вообще не пройти. Еле нашел могилу. Все засыпано бревнами. Настоящий апокалипсис. Apokalipse riktīgi, jā. Вчера, когда это произошло, я сидел в своем частном доме. У меня такая опасная липа возле дома. Я еще в прошлом году о ней сообщал. Но, конечно же, никто ничего не делал. Если бы она упала на дом, никто бы не был счастлив. Я пришел посмотреть на кладбище, но до могил не дошел. Здесь не пройти. Надо идти с другой стороны. 8 лет уже работаете. 8 лет здесь. И припоминаете ли вы, что-то такое? Нет, такого не было. Такого не видел, да. Было, что упали некоторые деревья, да, но такого не было. Вчера вы были на работе, когда это? Да, я был в бюро, сидел, да, работал. Ну, тут все скрутилось так, что даже ничего видно не было через окно. Ну, сначала дождь пошел, но сильный очень, да. Это хорошо, что люди, наверное, убежали это время из кладбища, да. Хорошо, что никого не было тут. И сегодня, я вот смотрю, вам звонят, и люди беспокоятся. Все время, да, беспокоятся, да, что и как. Каждый хочет узнать, что у него, у каждого что-то, кто-то лежит там, да. И, ну, я не могу всем ответить, не знаю ситуацию всю, ну, потому что 2/3 где-то кладбища, ну, прошло это. Пилить после такого ветра самая опасная сложная работа. Кое-где над головой нависают деревья. Надо было бы сначала еще каких-то специалистов привлекать, а не только лесорубов. Я здесь с 10 часов. Нужно очистить хотя бы тропинку, чтобы можно было хотя бы пройти через кладбище. Есть места, где, скорее всего, нужна будет помощь арбористов. Так просто дерево не спилишь, если под ним памятники. Есть повреждения и на некоторых улицах, где упавшие деревья перегородили проезжую часть. Вчера работники самоуправления и поставщики услуг расчищали проезжую часть, чтобы люди могли добраться до дома и отправиться сегодня на работу. Ветер прошел полосой шириной 50 метров со стороны Паргауи, Райскунской волости, через Гаую вдоль Цесиса, к лесному кладбищу и далее к озеру Ниньяра. Но в центральной части города местами даже не видно, что был ветер. Юлия Бита, Давид Фрейденфелд, Иван Смиловс, РусЛСМ.